Вот фундамент дома. Вот, грубо говоря, граница моей квартиры. Вот фундамент заливал я сам. Он был ровненький. Вот ракета пролетела вот сюда. Метр двадцать глубина, 80 ширина. Ну и стены, соответственно, метр толщиной. И как бы за счет этого мы походу и выжили. А вот мои. Раз, два, три. Ну то есть у меня две квартиры вместе. И вот все, что от них осталось. Это типа на мой взгляд была самая безопасная комната. И все, мы там, грубо говоря, наше убежище. Только уляглись и уляглись на 15 минут раньше, чем обычно. Если бы мы были в ванной или на, кухне, ну, или на кухне, то есть пристройка была, да, к основному дому еще была пристройка. То у нас бы и не было уже. Сами своими силами дети там в Германии суетили волонтеров, да, кто кого знает. Фотографии детские, все мы пособирали, рисунки пособирал детей. Вот же ж вещи, это же вещи, которые надо найти второй. Второй найти. Второй надо найти. Это соседи. Вот мой. Вот жены тапочек. Ну даже суперклеет выжил. Походу. Мы подавали в Дию. Есть в Дию фотографии, там доказы, да, фото, видеофиксация. И есть уголовное дело у следователя в Холодногорском у нас. По поводу обстрела. Она назначает экспертизы. То есть надо же как-то оценить все это дело. А оценить только эксперт может. Там да, ну, 35 лет я тут живу. Сколько это? до мэрии питание одно. Мы с соседями поговорили, то есть со всеми связь как бы есть, да, их здесь в городе нет, но связь есть. То есть мы готовы построить дом, согласовать с мэрией, чтобы мэрия нам выделила отвод земли под постройку дома. И мы готовы его построить. Начать с бомбоубежища, потому что с такими соседями, как Российская Федерация без бомбоубежища нельзя. Нормальный бункер и сделать дом. Пять этажей, шесть этажей, неважно сколько. Какой согласует. Терехов как бы сказал, что тут будет новый дом. Все, вот его слова. А кто его там будет строить? Мы или город или какие-то там фирмы. Mm -hmm. Ничего не внятно. Mm -hmm. Но ну, как минимум надо, чтобы война закончилась. Вот что с ней стало. Она у меня 25 лет. Ничего нет, стекол нет, ничего нет. Сколько высказывания я буду? Тысяча долларов. Типа там 50 тысяч гривен. Или все-таки как э, квартира. Я ее сам делал. То есть Я ее брал дешево, до винтика разобрал. Все собрал по-новому, все покрасил, поменял. Продавать не собирался, у меня внуки есть. Я как бы хотел, когда им там будет по 18, подарить им хороший аппарат. Ну, Porsche 924, 81 -го В общем, как бы есть депрессия, да, потому что нету ни машин, ни квартир, ни жилья, как бы, ну, ничего. А так, все железо. Тут же главное, что мы остались живы и дальше побежали с чистого листа, с нуля. Вот розочка вылазит все равно, хоть ее и поломала. Тут еще ценности, ого, тут можно копать до следующего года.